Камина, Гуррен Лаган, цитаты. «Можешь не верить в себя. Верь в меня, верь в мою веру в тебя. Живем один раз, поэтому я не собираюсь бежать, чтобы потом жалеть. Буду смотреть вперед, не оглядываясь назад. Знаешь, почему глаза у людей спереди? Когда видишь свою цель, куда удобнее идти вперед, чем пятиться. Если бы глаза были на затылке, ты бы видел все то, что оставляешь позади. И это мешало бы тебе идти вперед. А с глазами спереди ты видишь, как твоя цель постепенно становится все ближе. И это помогает людям двигаться вперед. Меньше чем, больше чем, но есть еще кое-что. Глаза спереди позволяют тебе видеть тех, кто идет впереди тебя. Когда, может быть, если бы, не позволяя их сбить тебя с толку. То, что ты выбираешь сам, и есть реальность твоей вселенной. Духовное родство куда ближе кровного. Сражаться должно с горячим сердцем и холодной головой. Разговаривать с таким человечешкой, как ты, это ниже моего достоинства. На себя посмотри, полулюдь. Смотри, Симон, видишь бур. Это бур не старейшины, это твой бур и только твой. И этим самым буром ты, Симон, пронзишь небеса. Зачем? Глупый вопрос. Потому что это все-таки не объяснение. На поверхности большой простор для разных отклонений. Я потерял веру в себя. Я думал, что сошел со своего пути. Я был не сдержан. Я думал, почему я не пошел со своим отцом. Я был этим просто раздавлен. Я прекратил панику, когда мы попали под завал. Все равно это все, что я могу сделать. Но, Симон, он просто безмолвно копал. Он просто поверил в меня. Когда я теряюсь, я просто вспоминаю его, когда он просто рыл свой ход. Я стану человеком, который не будет над ним смеяться. Так я подумал. Красивая луна. Ради одного этого вида стоило выбираться на поверхность. Камина.